Хочу показать, как работает эта изношенная шайба. Вот смотрите, она крутится, крутится, потом оп, и упала. Вот она. Она же даже вот просто пальцами не очень хочет крутиться, потому что типа она попала в свое место опять. Оп. Вот она крутится, крутится. Потом оп, и упала. Поэтому их надо обязательно менять, иначе сателлиты потом разлетятся. Но самое неприятное то, что этот сателлит-комплект, ремкомплект продается вместе. Отдельно вот эти вот шайбочки проставочные не продаются. Будем искать где-то их.